Всем здравствуйте! Меня зовут Татьяна, и я рада приветствовать всех, кто заглянул сегодня ко мне в гости. Сегодня я представляю вашему вниманию вязаный костюм из пряжи Лидия, полушерстяная. У меня связана юбка, дальше джемпер. И сейчас мы с вами посмотрим, как это изделие смотрится на мне. А дальше будем говорить о нем более подробно. Для вязания костюма я использовала пряжу Лидию полушерстяную, бобинную Лидию. Покупала я 6 бобин по 100 граммов и перематывала в 3 нити, от 3 бобин сразу. 3 нити и вязала в 6. От 2 таблеточек в 6 сложений. Спицами 3,25. Красный цвет на камеру передается достаточно сложно, это многие знают. Цвет этот называется Viva Magenta, малиново-красный. На камере он гораздо ярче, в реале он не такой яркий. Я решила вязать юбку с разрезом. Сначала я думала, что это будет боковой разрез, но потом решила, что это будет разрез по ноге. Сначала мое вязание было обратно поворотными рядами, и у меня по разрезу здесь идет утолщенный край. Для чего я это делала? Для того, чтобы смотрелось красиво, и для того, чтобы ничего не закручивалось. Я этот прием применяла в своем джемпере Магнат, и вот здесь такой же прием я применила. В Дзене у меня на канале будет мастер-класс, как вязать вот этот утолщенный край красиво, если резинка 1 на 1. Вязала резинкой 1 на 1, полотно прекрасно тянется, эластичное. Когда вяжем обратно поворотными рядами, а потом переходим на вязание по кругу, у меня вязание отличалось, но после ВТО все сравнялось и все стало выглядеть как однородное полотно. Длина моей юбки составляет 62 сантиметра. В прошлом году я вязала для себя красную юбку из пряжи от Атрико. По-моему, королевская альпака называется, но для меня она покалывает. В этом году я решила связать полноценный костюм и выбрала пряжу Лидия полушерстяная. И я ни капли не пожалела. Пряжа замечательная, мне она очень понравилась. Юбка вяжется, это юбка карандаш. Она у меня с выточками и с ростком. И пояс здесь у меня на резинке. Я этот пояс вывязываю всегда в своих юбках. Мне он устраивает и мне он нравится. Если вас заинтересуют какие-то моменты, как я вывязываю выточки, например, на юбке, то это можно будет посмотреть в мастер-классе на предыдущую юбку карандаш. Там разрез по центру у меня вывязан. Весь остальной, и там 2 отдельные детали. Здесь вязание по кругу без швов. Разрез я сначала связала его больше, но потом я его уменьшила. Разрез у меня составляет 19 сантиметров. Вот здесь вверху я потом крючком с обратной стороны соединила немножко. Для чего разрез я делаю? Это для удобства ходьбы, для того, чтобы не сковывало движение. И вообще, как бы такая модель мне очень нравится, как она выглядит. После того, как я отвязала определенную высоту, перешла на вязание выточек.
выточки у меня здесь составляют 6,5, 7 сантиметров. Я сейчас устно скажу, но в мастер-классе я показываю, как я вывязываю. Полотно делится пополам, количество петель делится пополам, спинка юбки и вперед юбки. От переда, да, то есть от одной детали 10 петель я отступаю, провязываю 2 петли вместе с наклоном влево. Далее я вяжу и оставляю 12 петель, то есть до маркера. 2 петли с наклоном вправо и дальше 10 петель. То же самое у меня и по спинке. То же самое, такие же выточки. В прошлой юбке я, по-моему, только 5 раз убавляла. Здесь я делала убавки 7 раз. 7 раз через ряд. То есть убавляем, дальше лицевой ряд. Убавляем, лицевой ряд. Через ряд убавки выполнила. После этого вывязывается росток. Вывязывается он по спинке юбки. Этот росток. Это для того, чтобы все-таки у нас не плоская фигура, чтобы удобно юбка сидела, росток необходим. И здесь я разделила количество петель. У меня по центру, сейчас я скажу, по центру я оставила 14 петель, а остальные по 5 петель разделила, и причем я еще один раз зашла наперед. Еще наперед у меня вот здесь было 5 петель. И провязываю. Первый ряд я провязываю до вот этого маркера, раздваиваю петлю укороченной, то есть ряды получается. Дальше я провязываю здесь до самого крайнего маркера, раздваиваю петлю. Дальше до предыдущего, в обратную сторону опять. И то есть так, пока я не довязал вот до этих вот маркеров. Получается росток. Следующий ряд круговой, он корректирующий. Один ряд провязываю, и дальше я перешла на вязание лицевой гладью. Провязала на ширину моей резинки. У меня резинка 2,5 сантиметра здесь, соответственно, получается, я провязала вверх примерно где-то получается 6 сантиметров, потому что здесь все-таки есть свободное место. Здесь я набираю по краю петли и провязываю с 2 спиц. У меня получается как будто бы резиночка пришитая. Оставляю отверстие для того, чтобы вставить резинку. Вот это отверстие у меня. Здесь резинку я вставила, все сшила, постирала на горизонтальной поверхности, высушила. И сейчас скажу вам, сколько в граммах потребовалось на юбку, сколько она весит граммов. 242 грамма получается юбка, ну 250. Если сложить, получается 507 граммов ушло на весь костюм, а у меня 600 было граммов куплено. Джемпер мне хотелось, чтобы он был простым, но сделать небольшой акцент. Во-первых, у меня здесь V-образная горловина, по центру такой незатейливый узор и пышные рукава. Здесь у меня вязание отдельными деталями. Джемпер не длинный. Сейчас я вам скажу. Длина джемпера у меня получается 49 сантиметров. И в полуобхвате получается 39 сантиметров. То же самое в 6 ниточек. Спинка здесь вяжется просто лицевой гладью. На спинке здесь не нужны никакие дополнительные детали.
А вот по центру это я сейчас вам расскажу более подробно. Так, давайте рассмотрим более подробно. Итак, спинка. На одну деталь я набирала 84 петли. Провязывала резинкой 1 на 1. Здесь у меня обычная резинка. Далее перешла на лицевую гладь. Довязала до проймы и далее выполнила убавки на пройму, закрывая 6, 3, 1 петлю с каждой стороны. 6, 3, 1. У меня осталось 64 петли после убавок на пройму. Далее я вязала вверх на высоту проймы. Плечо у меня здесь слегка спущенное. Значит, провязывала я следующим образом. Провязывала 18, 28 петель по центру я закрыла, и здесь у меня осталось 18 петель. Продолжаем вязание только по одной стороне. На вырез горловины я закрывала после лицевой петли с наклоном, получается, влево. Это одну петлю снимаем, одну провязываем, 3 раза я закрыла. На скос плеча, то есть первый ряд я провязала, закрыла. Когда уже нужно было делать второе закрытие, я не довязала 5 петель первый раз, перевернула, первую петлю снимаем, нить от себя, она получается как бы раздвоенная. В следующем ряду опять же я закрыла третий раз, не довязала. От этой сдвоенной петли 4 петли. Ну и здесь у меня, соответственно, остались оставшиеся петли. То есть 15, 5, 6, 4, 10, 4 петли здесь осталось в том числе. Следующий ряд корректирующий. Просто провязываем петли и все сдвоенные и перекидываю на шнур дополнительный. Потому что швы у меня соединяются методом 3 спиц. Это спинка. Передняя часть. Также 84 петли набираем. И вот здесь я хотела по центру пустить узор. Узор у меня состоит из 2 жгутов. Между ними у меня изнаночные петли. Здесь жгут, так вот нарисуем в эту сторону, а здесь жгут в обратную сторону. Сейчас покажу. Этот жгут у меня перекрещивание вправо, у этого жгута перекрещивание влево. Между ними 2 изнаночные петли. Здесь по одной изнаночной петли. Жгут из 4 петель. То есть 5 плюс 5 это 10. И еще 2 петли. 12 петель. Вот эти центральные. И я выделила. И тогда получается, что у нас 36 петель лицевой гладью. Далее у меня идет 12 петель, это узор, и здесь 36 петель. Это считаю вместе с кромочными. Значит, провязываем до места, когда нужно будет выполнять убавки на V-образную горловину. У меня здесь совпала убавка на V-образную горловину вместе с убавками на пройму. Пришло время убавлять на пройму, и в этом же ряду я выполнила, значит, убавки на горловину, на V-образную горловину. На пройму все то же самое. 6, 3 и 1. V-образная горловина. Здесь я по центру, то есть вот эти петли я делю и оставляю вот эти 2 петли. Их я закрываю, одну петлю вешаю на маркер. И далее выполняем закрытие на V-образную горловину по одной стороне. Выполняла я первые, получается, 5 раз, вот 5 раз я закрывала через 3 ряда. Лицевой
получается, закрыла, изнаночный, лицевой, изнаночный. В следующем ряду опять закрыла. Изнаночный, лицевой, изнаночный. Опять закрыла. 5 раз так. А дальше уже в каждом лицевом ряду я закрывала до конца, чтобы у меня получилось 15 петель. Потому что по спинке 18, 3 петли закрыли на горловину, осталось 15. Также выполнила скос плеча 5, 4, и здесь в остатке будет 4. И аналогично выполнила закрытие с этой стороны. Только получается здесь закрытие в конце. Здесь в начале ряда, здесь в конце ряда, перед кромочной всегда закрываю. Здесь закрытие влево, 1 петлю снимаем, провязываем. Здесь закрытие вправо, 2 петли с наклоном вправо закрываются. Дальше методом 3 спиц соединяю плечевые швы, и дальше у нас рукава. Далее рукав. Я хотела сделать рукав, чтобы он был пышный на высокой манжете. Набрала я 44 петли, провязала резинкой 1 на 1. После резинки в первом ряду я делала прибавки через 2 петли. И у меня получилось 77 петель на рукаве. Сначала первый раз я делала через одну, получилось очень широко. И я переделала 77 петель. Вязала вверх на высоту рукава. Здесь я обычно прибавляю, в этот раз я не прибавляла, потому что сам по себе рукав широкий, я не стала делать прибавки. Далее я делю количество петель пополам, и каждую половину в свою очередь я тоже делю на 3 части. В первой части закрываю чаще всего как на пройму 6, 3, 1. Во второй части я 12 раз закрыла по 1 петле. И в третьей части я закрывала следующим образом: 6, 6, 3, 3. Здесь у меня больше, потому что я потом делала присбаривание. Перед тем, как втачать рукав в изделие, вот эту часть, головку рукава, вот эту часть, я взяла нитку с иголкой и просто вот так прошла и наживила, затянула. И только после этого я уже втачивала рукав. Давайте посмотрим в изделии. Вот так оно смотрится. Легкое присбаривание. Рукав широкий и на манжете. Мне очень нравится, как смотрится. Изделие получилось теплым. Так, и по обработке горловине. После втачивания рукавов я набрала по горловине петли. Здесь у меня центральная петля была выделена. Вязала резинкой 1 на 1. Самое главное, чтобы от этой центральной петли первые петли были одинаковые. То есть если здесь у вас лицевая, дальше мы провязываем 3 петли вместе, меняем первую и вторую местами, 2 петли провязали, первую протянули, чтобы вот эта красивая косичка легла. И после этой косички тоже лицевая. Если здесь изнаночная, после косички тоже изнаночная. В каждом ряду по 3 петли закрывала, и последний ряд закрыла при помощи иглы. Эластичное закрытие. Я в последнее время его использую в своих изделиях. Захотела попробовать и на V-образной горловине. И мне очень нравится, что получилось. Изделие теплое. Вчера я его примеряла. Очень мягкое, комфортное, приятное. Вот такой красивый легкий узор. И получился у меня костюм. Обычно, когда я беру красный цвет, я его комбинирую с белым. Но в этот раз такая небольшая победа, наверное, даже над самой собой, потому что красный цвет я стала использовать в гардеробе совсем недавно. Что получилось, мне очень нравится. Костюм нарядный, красивый. Конечно, пройти мимо незамеченной не получится, это точно. Поэтому и название этого костюма. Цвет называется Viva Manjetta. Я решила взять только первое словечко Viva, потому что оно переводится как и да здравствует, и ура.
когда речь идет о победе. Поэтому пусть и это изделие будет моей маленькой победой над самой собой. Теперь посмотрю, как эта пряжа будет себя вести в носке. Я думаю, что все будет замечательно. И эту пряжу я для себя взяла на заметку. У меня есть еще одна мечта — связать себе брючный костюм. Не знаю, в этом сезоне вряд ли, наверное, хотя кто знает. Но вот эта пряжа, в принципе, очень даже замечательно. Я думаю, подходит. Можно попробовать. Вот я вязала в 6 нитей. Можно попробовать, например, в 7. Но достаточно, в принципе, и в 6 нитей. Как будет себя вести, все вам об этом обязательно расскажу. И как всегда в конце видео я хочу вам сказать: вдохновляйтесь, творите, создавайте, будьте неповторимы. Но я с вами прощаюсь совсем ненадолго. До новых встреч. Пока-пока.